Представьте, вы приезжаете на участок, жара, лето, включаете насос, а из крана вместо воды идет воздух. Насос гудит, автоматика срабатывает, а воды нет. Мы выезжаем к заказчикам в таких ситуациях. И чаще всего это происходит летом, особенно в засушливую погоду. Причины могут быть разными. Кто-то сделал скважину на песок, у кого-то пересох старый колодец, а у кого-то ситуация может быть еще сложнее. Например, изменился сам водоносный горизонт. Сегодня расскажу, что можно сделать в таких ситуациях и как правильно законсервировать старую скважину и не навредить новому источнику воды. Чтобы не потерять нас и знать, как действовать, когда вода вдруг пропала, подписывайтесь на наш канал. Впереди вас ждут новые видео, в которых мы делимся полезной и проверенной информацией, рассказываем реальные истории и помогаем избежать типичных ошибок. А я начинаю. Почему же вода исчезает? Начну с самого частого. Колодцы и песчаные скважины. Если у вас колодец, вода может пересохнуть просто из-за погоды. В жаркое засушливое лето уровень грунтовых вод падает, поэтому летом колодец просто может оказаться пустым. Если же речь о скважине на песок, то тут все немного сложнее. Такой тип скважины зависит от верхних водоносных горизонтов, которые чувствительны к строительным работам поблизости. Например, недавний случай. Во время строительства ЦКАД копали огромные котлованы. И одна из гипотез, что именно эти работы привели к частичному истощению песчаного горизонта. Потому что в тот период многие владельцы скважин в Одинцово, Наро-Фоминске и Новой Москве начали сталкиваться с одинаковой проблемой. Скважина перестала наполняться, перестала давать воду. В таких случаях мы часто бурим новый источник воды на более глубокий водоносный горизонт, потому что старый источник попросту перестает жить. Это может произойти стихийно, без предупреждения. Вчера вода есть, а сегодня уже нет. Что делать, если скважина перестала давать воду? Первое и самое важное – не спешите бурить заново. Важно понять, что произошло. Иногда проблема не в горизонте, а в самой скважине. Во-первых, если вы долго не пользовались скважиной, она могла заилиться. Во-вторых, могла прогнить металлическая труба, из которой 20-30 лет назад повсеместно делали скважины. А иногда причина еще проще. Уровень воды в горизонте понизился, и насос просто не достает до нового уровня. Бывает и так, что водоносный горизонт не исчез навсегда, просто дебит снизился, то есть вода стала идти медленнее. В любом случае нельзя просто бросать такую скважину. Если источник больше не используется, его нужно правильно законсервировать с помощью тампонирования. Тампонирование – это изоляция старого водоносного горизонта, чтобы исключить загрязнение. Когда мы выполняем тампонирование, мы фактически закрываем старый слой, чтобы грязь, бактерии или буровой раствор не попали в водонос, который питает соседние скважины или будущий источник воды. Это очень важно, потому что если просто засыпать скважину или оставить открытой, влага и загрязнение будут попадать вниз. И тогда в новом горизонте может появиться грязная вода. Поэтому, если скважина перестала работать, ее нужно не бросить, а правильно законсервировать. Отдельно скажу про колодцы. Бывает, что клиенты хотят бурить прямо в самом колодце или буквально в 2 шагах от него. Но так делать нельзя. Мы всегда отступаем минимум 5 метров, и это не прихоть. При бурении используется буровой раствор, и если это расстояние будет меньше, тогда буровой раствор будет попадать в колодец. В итоге работы усложняются, бурение может затянуться, а иногда и вообще переносим точку и бурим заново. Плюс часто владельцы хотят оставить колодец как запасной источник воды, чтобы при необходимости можно было переключаться между колодцем и скважиной. И тут тоже важно не допустить, чтобы вода из колодца смешалась с буровым раствором, поэтому мы всегда сохраняем дистанцию. Что делать дальше? Если у вас исчезла вода, не паникуйте. Это не всегда конец, и далеко не всегда нужно бурить все заново. Иногда достаточно опустить ниже насос или прочистить фильтр. А иногда, да, необходимо бурить на более глубокий горизонт. Главное делать все правильно, с пониманием, что происходит под землей. И если скважину приходится консервировать, делайте это грамотно. Это залог того, что новый источник воды будет чистым и надежным. Если вы боитесь оказаться в похожей ситуации, загляните в наш телеграм-канал. Там мы делимся рекомендациями, рассказываем реальные истории заказчиков и объясняем, как не допустить того, чтобы ваша скважина пересохла или колодец опустел. Переходите по ссылке в описании и подписывайтесь, чтобы быть готовыми и не терять воду тогда, когда она нужнее всего. С вами был Павел и команда Экобур. Увидимся в следующем видео. Пусть ваша вода никогда не исчезает.